Еще хотел снять вот такое видео, такой, можно сказать, лайфхак. Вот я пришел на стройку. Ну как, стройка — это мой дом. Сейчас я занимаюсь обустройством многоуровневого потолка из гипсокартона. Но сей ролик посвящен камину. Меня не было около 3 часов. Все, конечно, погасло. Прекратило гореть. Все сгорело. Вот. И сейчас я покажу такую вещь. Я ее назвал лайфхак. Накладываю сюда дровишки. Ну, желательно, конечно, сосновые, сухие, чтобы было чему разгораться. Вот. Далее берем вот такую дрель. В принципе, не важно, какую дрель. Ее. У нее идет очень хороший такой выхлоп ветра, такой ветер. Направляем ее прям в камин. Вот там был маленький уголечек. Маленький уголечек, я его показывал. Сейчас я попытаюсь этот уголечек раскочегарить. Ну, чтобы не заморачиваться опять с разжиганием дров, вот это все это дело. По крайней мере, я не знаю, у кого как, у меня оно занимает буквально по полчаса в день. Я занимаюсь камином, потому что другой системы подачи обогрева у меня нету пока. Пожалуйста. Буквально, я думаю, где-то тройка минут, и вы увидите, что произойдет. Самое главное, чтобы на какой-нибудь там головешке чуть-чуть теплился огонечек. Маленький какой-нибудь огонечек. Вот это его попытаюсь раскочегарить. Вот, я думаю, поперло. Я думаю, поперло нас.
рука болит держать этот телефон. Ну вот, пожалуйста, сколько? 6 минут 30 секунд. Где-то 30 секунд у меня ушло на... чтобы накидать туда дров. Ну вот такой лайфхак.